Всем здрасте, ребят. Ну что, времени 11:40. Еще пока нету никакой обратной загрузки. Не знаю, найдут или нет. Ну, вроде бы сейчас диспетчерка свяжется с руководством, там что скажут. И если что, выдвинемся. Точнее, не диспетчер, а светоменеджер наш. С боссом свяжется, что он ей скажет. Да-да, нет-нет, и погнали. Или что там. Ну, какое-то решение примут. Что-то ничего отсюда нету. Вот. Так что едем. Скорее всего, будет отмашка ехать в сторону дома. Охота эти все степи, где метет, пройти засветло, конечно. Вот. Не завтракал, ничего, сходил, единственное, купил кофе. Что-то кофе захотел. Но я взял это, ну, мне нельзя с молоком. Я взял обычное эспрессо. Чуть-чуть так взбодриться. Съел банан. И вот мой завтрак на сегодня. Что бы хотелось бы сказать по поводу всех этих блокировок карт и всего остального. Ну, меня особо в данный момент пока это, конечно, не коснулось. На заправках, да, на заправках перестали продавать какие-либо товары через телефон. Картой расплатиться можно, как пластиком. А некоторые магазины, ну, они просто, получаются, боятся принимать платежи с Google Pay, с Apple Pay, боятся принимать платежи. Ну, чем они это объясняют? Якобы проникнет в их систему какой-нибудь вирус, там у нас система пойдет по миру, там и все остальное. В общем, это их как бы решение. Они не хотят принимать платежи. Ну, да бог с ними. Ну, пластиком можно расплатиться, и это пока самое главное. Мое мнение на это: да хер вы нас возьмете. Мы еще не такое переживали, ребята. И здесь прорвемся, как говорится. Вот такие вот дела. Так, ну что, до Новоорска мне осталось 23 километра. Ветер, блин, сильный. Вообще, блин, так тяжело машине ехать. Прямо чувствуется. Идет с таким натягом, блин. Добежали до Новоорска, поселок Новоорск. Через 1 километр 500 метров поверните налево. Не буду я туда поворачивать, там дорога ужасная. И я поеду прямо. Река Кумак. Я почему-то всегда думал, что Новоорск это город, но почему-то навигатор мне написал, что это типа поселок Новоорск. Поправьте меня, если я не прав, или вот этот китайский товарищ не прав. Маршрут перестроен. Что ты меня все куда-то налево. Я не хожу налево. Церковь. Через 500 метров поверните направо. Прикольненькая, красивая. Ну что, в общем, редко что бывает с Орска по загрузкам, вот если честно. Я отсюда, блин, я не знаю, несколько раз всего, наверное, с грузом уезжал, с нормальным грузом, так скажем, там, чтобы была нормально загружена машина, а не там это, там, 5 коробочек, как бы. Вообще почти почему-то нету, я не знаю, с чем это связано. Хотя парни говорят, типа из Орска загрузиться проще, чем с Оренбурга.
знаю, может быть, нам эти загрузки не подходят, ну, я не знаю, там, в том плане, например, люди там, я не знаю, в программе IT, там, они, может, не платежеспособные, там, или еще что-то там, я не знаю. Очень же много людей, которые, да, вот, там, выкладывают груз, а у них, допустим, их история, да, но она как-то плохая, я думаю, пост такое не берут, чтобы не бодаться и деньги эти с них потом не выбивать годами через суд. Да и я думаю, большая вероятность вообще ничего не получить с них. Есть такое. Поэтому отсюда частенько порожняком в сторону дома. Ветер то в лоб, то сбоку, то в лоб, то сбоку, но дорога петляет. Домой, если попаду, надо будет подстричься, если получится. Да. Ветер, конечно, боковой, просто жесть вообще. Машину сдувает. Блин, в такую погоду даже в туалет неохота останавливаться, блин. Вот реально, просто, блин, я думаю, я выйду, блин, меня в поле унесет. Жесть, конечно. Опять надо будет после этого рейса весь тент проверять. Потому что таким ветром, блин, часто там рвет, там хлыстики отрывает, клепки отрывает, там ремешки, там всякое такое. То, что надувает его как шар, блин. Натягивай, не натягивай, его все равно надувает. Вот сейчас в лоб начал дуть, машина даже полегче пошла немного. А то в бок дул просто, блин. Едешь и машину на дороге держишь, чтобы ее, ну, не снесло, блин, в поле. Я даже на шестую не могу переключиться, она подседает на шестой, я еду на пятой. Да уж. Здесь, кстати, в этом направлении Оренбург, Орск, вот этот кишлак в сторону с Новоорска на Челябу, здесь постоянно вот эти вот ветра, постоянно вот эта вот беда, блин. Ну, когда вот этот сезон начинается, ветров там всего вот этого, да, здесь постоянно вот эта история творится. Так, да, кстати, кого интересует смысл моей татуировки и вообще, в принципе, разглядеть ее поближе, там, можете пройти ко мне на страничку в ВК. У меня там закрепленная запись, там все написано, и почитать, если кому интересно. ВК-страничка, есть ссылочка под каждым видео в описании. А для Дзен канала пройдите в шапку профиля, зайдите на сам канал, и там будет ссылочки на Инстаграм, на ТикТок, на ВК-страничку, на Телеграм-канал. В общем, милости просим за подписку. Спасибо. Вот оно, это кафе невкусное. Больше я сюда не ногой. Невкусно и дорого. Очень дорого. Больше мы сюда не ногой. Я не рекомендую это кафе.
Сейчас такой перемет был на дороге, блин, одна полоса просто заметена была. Сугроб такой. Да, короче, солярки сожгется, мама не горюй. Я еду, у меня расход практически 30 литров из-за этого ветра. Это просто жесть. Машина вообще не едет. Короче, еду, расход не падает, расход только растет из-за сильного бокового ветра. Ветер очень сильный. Какая скорость ветра, ну, наверное, за 20 метров точно. Чаще и чаще на дороге стали попадаться переметы. Вот это маленькие еще. Смотрите, какая разница, да, ехали мы в Оренбургской области, в принципе, был асфальт, да, нормально все было. Только мы пересекли границу Челябинской области, и смотрите, что на дороге началось. О чем говорит? За дорожным покрытием никто не смотрит, никому нахрен ничего не нужно, ничего не посыпается, ничего не убирается, просто как снег выпал, так его и раскатывают. Челябинская область, как всегда, жжет. О, короче, ветер сдувает. Вышел я машинку осмотреть. Чуток надо глянуть, нормально, ненормально все. Говорю. О, блин, какой ледяной ветер. Телефон аж рука замерзла держать. Ё-моё! Что, здесь посадка пошла. Так здесь вроде это, ну, поменьше стало дуть. Ну, в плане по дороге. А так-то сдувает. Блин, холодно на улице, ветер ледяной. Я вышел, просто околел там. Вокруг машины обошел, и у меня рука, просто телефон аж это, заломила руку. Что-то тут лошади прямо на дорогу вышли. И волосатые. По зиме одеты.
Остался я там на Лукойле в Чесме на паузе и заправился. Солярки спалил до хрена. С этим ветром это просто капец. Сейчас дойду до Пласта и там, наверное, заночую. Завтра утром выезжать. Всем привет, ребят. Ну что, добежала до Пласта, дальше я не поеду, остановлюсь здесь. Короче, сегодня у меня разгрузочный день получился. Я сегодня с утра выпил чашечку кофе, съел банан, и на этом все. Сегодня еще ничего не ел и уже, наверное, не буду. Во-первых, у меня с собой ничего нету, то, что мне можно. А во-вторых, тут в Пласте, чтобы где-то что-то купить, нужно идти в сам город. Это я точно не пойду. Вот такие вот дела. Все, давайте, ребятки, всем пока, всем добра, удачи на дорогах, берегите себя. Самое главное это не болейте. Пока-пока, завтра увидимся.